В новой соборной мечети Ах-Месджида Джума Джами, которая наконец достроена, провели первый коллективный намаз. На богослужение пригласили более 350 человек со всего Крыма. Это местные имамы, представители религиозных общин. В мечети прочитали суру Ясин. Перед присутствующими выступил муфти Крыма Хаджи Мирали Аблаев. Ve etrafındaki yaşayan insanlara örnek olmak, Peygamber Efendimizin hayatını yaşamak ve yaşatmak nasip eylesin. Соборная мечеть столицы Крыма почти полностью готова. Осталось закончить мелкие работы по декору. Кроме здания самой мечети, на территории выстроены административные и гостевой комплексы. Bugünkü bütün Kırım'da yaşayan hem Müslümanlar hem Slavyanlar hepimiz için soluyup olamayacak kadar bir sevinç, bir bayramdır. Bugün bu caminin kuruluşunda hem Slavyanlar hem Müslümanlar her türlü millet burada çalıştılar. Bu gösterir ki bugün bizim Kırım'daki nasıl insanlar dil üstünde, din üstünde birlik beraberlik bulmaları ve kilisede Kur'an kuruluşunda Müslümanlar çalışıyor. Cami kurulduğunda Hristiyanlar, işte bu bizim için büyük bir, acayip bir fırsattır. Anlamak ve anlatmak. Соборная мечеть в Ах-Месджиде – один из самых долгожданных объектов Крыма. Ее история тянется еще с 90-х годов, когда крымские татары возвращались на родину и заговорили о необходимости главной мечети, которая бы вмещала большее количество мусульман. Симферопольский горсовет годами тянул с решением этого вопроса, несколько раз меняя место расположения будущей мечети. Участок по улице Ялтинской был выделен лишь в 2011 году, но до строительства дело дошло только после 2014 года. Строительство несколько раз останавливалось и возобновлялось то из-за отсутствия финансирования, то из-за смены подрядчика. 2007 senesi burada vardı, taş topladık her bir insan. Şu Tatarı, Uzbek hep taş getirdi bunda. O zaman bunda komendantım. Bu tarihte daha birinci bile cami. Bir zaman bir avrat camiye bir taş veriyor. Cennete ev yapıyorlar ona. Sonra ne yapıyorsun diye sana diye ev yaptılar cennete diye. Bir taşım var onu verdi. Abında cami yaptık biz. Ben Sakrayano, Ivanovka, Kamışlık oyunda bunda misafirlikке geldim. Bugün bizde Kırım'da, bütün bizim Kırım'da bizim Müslüman halkımızın büyük bir bayramı. Allah inşallah bu camilerde namazlar kılmağa, bayramlar yapıp geçirmeye nasip eylesin. Строительство мечети финансировали многие меценаты и предприниматели. Общая сумма проекта исчисляется несколькими миллиардами рублей. Здесь продуман каждый элемент, много уникальных элементов и уникальных материалов, которые использованы только здесь. Например, такой орнамент, как здесь, вы не увидите больше нигде в мире. В него вплетены элементы крымско-татарской культуры. Соборную мечеть крымской столицы отличает уникальный стиль, который объединил в себе разные черты и особенности разных эпох в истории Крыма. Главный архитектор соборной мечети Эмиль Юнусов лично разрабатывал многие элементы. Здесь есть мотивы крымско-татарские, то есть все основано на желтом тюльпане. На куполах есть наши тамги, на ковре, обратите внимание, стиль желтого тюльпана на красном фоне. Само здание мечети – это, скажем так, симбиоз османского и крымско-татарских стилей. Вся роспись сделана чисто турецкими мастерами, сделаны из красителей природного состава, полностью, которые в течение практически 100 лет не теряют своего окраса. Основная бригада была с города Кайсери. Лично большая, благодарность Явузбею, Хусейнбею, которые возглавляли все эти работы. Соборная мечеть станет самым большим мусульманским культовым сооружением Крыма.
Соборная мечеть вмещает до 3000 молящихся. Это порядка 2000 мужчин и 1000 женщин. В дни больших праздников, в теплое время года, намаз можно будет совершать и во внутреннем дворике. Совсем скоро соборная мечеть будет торжественно открыта. Вход в нее будет свободным для всех.